М. Ну, это если я успею. Блин, забыла, что говорила. Ага. Да включила я, да. Я именно поэтому его не включала, блядь. Приготовьтесь к битве. Да, уже я, конечно, усугубляю ситуацию тем, что я, во-первых, аллергию курю. Ну, я дура, что я могу сказать? Больше ничего не могу сказать. Жесть. Чёртов кашель. Блин. Или вам слышно только мой чертов кашель? Блин, не туда. Ладно. Но мне нужно покурить еще. И мы продолжим. Но вы не будете слушать, как я тут кашляю. Будут слушать только мои соседи. Соседи, если вы смотрите, то здрасте. Ха. Блин, что-то в FPS упал. Было 16. 16. Ой, 36, 12.